Эй, ребята, привет! Сегодня у нас уже 6-й день. 6-й день, да? Ой, фу-то какой 6-й, боже мой, что я несу? 4-й день. 4-й день здесь, предпоследний. Извините, что вчера не было влога, просто вчера как бы у меня разрядилась камера. И я вообще не могла снимать, поскольку она разрядилась, а заряжается она у меня почти весь день, а ночью я ее забыла поставить на зарядку. Поэтому я вчера не снимала, позавчера я не снимала тоже, потому что она у меня тоже разрядилась. Вот, но тогда у меня разрядился телефон. Ну вот, в общем, вот как-то так. У меня моя сестра приехала вчера, в предыдущие дни ее не было. Разве мы сегодня уедем? Вот, в общем, она сегодня уедет уже. Она вчера приехала, сегодня уедет. Вот так вот. А мы останемся до завтра здесь. И я завтра, наверное, днем где-то уеду. Я сейчас, я буду снимать на тарзанке. Сейчас я буду... Уху! Я катаюсь на тарзанке. Она у нас немного не такая, как тарзанки обычные. У обычных людей. Вот. Ой, она у нас как виселица. Ну, блин, я просто не знаю, как это еще назвать. Вот так вот. Она у нас такая вот. Я пойду, пожалуй, на дерево, может, заберусь. Вот, в общем, у нас сегодня веселый достаточно будет день, мне кажется. Вот, кстати, вот тот день, который был 2-й день, ну, когда влог был очень коротким, когда еще начало было очень странное, там шарик был. У нас в этот день были водные бои. Вообще был очень веселый день, но у меня опять же таки разрядилась камера. Вот, и все было плохо. Ну, вот так. Я сейчас на дереве нахожусь. Вот. Сейчас я, может... Вот, нахожусь на дереве, мне достаточно сейчас весело. Вот. Буквально через полчасика я отведу мою сестру домой. Позвоню Арише. Ну, Арину вы знаете. Ведь вы знаете, вы видели ее в моих видео, в моих влогах, наверное. Скоро я планирую снять с ней тег о дружбе. Вот. Ну, я, конечно, не уверена, что снимем, но очень этого хочу. Вот так вот. Я не буду вас задерживать, потому что я не хочу, чтобы влог получился огроменный, как первый. Вот так вот. Вот моя сестра тут качается, и этот кадр уже длится 3 минуты, блин. Приблизилась как-то. Вот так вот. Она катается вон на тарзанке. У нас хорошая достаточно погода, правда, прохладно немного. Вот так вот. А у нас тут водные бои пока что не начались. Ну, как сказать, не начались. Ой, у меня на камеру попало прямо... блин. Ну, блин, качество ужасное, но потому что у меня попало это вот. А, боже мой, у них водные бои начались, а у нас нет. Вообще... Ай! Что ты меня-то льешь? Народ, у нас тут вообще... Чё? У нас тут костерчик такой вообще из спичек, дохлых спичек, трупов. Это трупы! Народ, это трупы! А это живые люди, неиспользованные. Да-да-да, вот эти вот неиспользованные, это не живые люди. Что ты делаешь, больной, что ли? Успокойся, блин. Короче... Палево. Во-первых, с той стороны, Ника. Что-то нам надо, по-моему, в эту сторону подбрасывать начинать. Без палева. Да. Ну, так проехала. А это все не живой. Ой, это живой, вернее. Ну, короче, вы видите, у нас весело, да? Потом покажу своим друзьям, охереют. Кто? Друзья. Твои? Да. Там что, у нас весело? Да. Потому что у них никогда не бывает так весело, как у нас. Я поджигаю. Я же говорю, со мной весело. Я поджигаю все вот эти спички. Но это же не ты придумал, ты их потушить хотел. Она, короче, поджигает. Ты понимаешь, это же не ты придумал, так что... Ну ничего. Не с тобой весело. Со спичками мы вчера начали играться.
из-за меня, из-за того, что я вам рассказал, что можно со спичками прикольно играть. Так что если бы я не сейчас... Сначала вообще-то мы начали курить. А, да? Это из-за того, что я вам про спички рассказал, что с ним можно прикольно играть. Потом я вам их дал. Потом мы попросили еще купить. Потом мы за Жигой пошли, которая уже почти кончилась. Жига. Короче, ребят, это у нас вот реально весело, это все трупы. Трупы спичек. Вот. Ну вы видите. Ой, нифига себе. Вот сейчас будет. Сейчас все будет, смотрите, он что делает. Только я нихуя не получилось. Да, немножко. Что-то как-то не пошло. Сейчас как-то пойдет. Пойдет. Вот, пошла девочка. Пошла девочка. Почему это именно девочка? Я один свой взял. Стой, я хочу Что больше ни зачем не... Знаете, что я хочу сделать? Я хочу спички отогреть, они промокли, посырели. Сейчас они такие, огонь, искра попадает в руке. Я такой... Палево сзади. Без палева. Блин, что-то мне не нравится, как она... Да что ты тут бегаешь по телефону? Блин, девочка. Чё? Там, по-моему, эта бабушка, она знает, что мы делаем. Походу, да. Что она так смотрит на нас, мы матом ругаемся, она ничего не говорит. Что у нее там внучка. Это вообще-то ее мама. Внучка. Это не внучка, это Дочка. Это дочка. Дай пофиг. И все равно родные люди. Но она по любасу знает, что Слышали? Не знаю. Кампедро. Девчонка опять идет сюда, сучка. Блин, они не горят. Сейчас У нас весело.